Это нет со счастья на лице ребенка он целый вечер молчал чтобы мама ему купила этот пистолет <свят> <свят> и, теперь, и теперь счастья нет предела не надо антоша но будет у меня телефон грязный и, и вот это нужен детям нужен детям этот этот водопад дайте ему пистолет и он будет счастлив, море счастья. Э, ну, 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 Антоша, б, слайс, я. С пистолетики, он даже взрослый играется. 10 баксов и все удовольствие. И вот здесь такой welcome center. Мы до него добрались к вечеру. Оказывается, оказывается мы это, Водопад Смотри, начали смотреть в 7 часов. Меня впечатление, конечно. Сейчас скоро должны включить эти огни. Будет он разноцветный. В 9 часов. А в 9 часов будет салют. Ну сейчас все в этих в каплях дождя. Вот да, там вот гостиница Мариот. Может, мы завтра попробуем там узнать, сколько номер стоит. Ну и здесь вот казино какое-то. Крутые гостиницы. Да, там тоже себе подружку нашел. Там развлекание. Да! Ой, а маме в водопаде. Боже, я не могу взгляд от него оторвать и все.

очень много народа, невозможно протолкнуться просто. Поэтому снимаем. Радуга, радуга! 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 За такие Привет! Привет! И мы заходим на корабль Ой, нам так повезло, мы даже не стояли на тур почелся. Мы на корабле, вот сколько народу, и мы отплываем. Вот Ladies and gentlemen, welcome aboard Hornblower Niger Cruises. May I have your attention please? This is an important safety announcement. This boat is equipped with all necessary and proper firefighting and life-saving equipment. In the event of an emergency, our trained crew members will assist you with your life-saving equipment. For your safety, life jackets are stored in the labeled storage containers located throughout the boat. Instructions on how to wear life jackets is also clearly labeled on the storage containers. Life rafts are located at the stern of the boat. In the event of an emergency, please remain calm. An alarm will sound and you will be directed by our crew members on how to proceed. For your safety, please do not stand on the benches. Do not climb, sit or stand on the rails. If you have children, please keep them in your sight at all times. Children must walk, not run. The decks may become wet and slippery when moving about the vessel. Please watch your step and hold on to the handrail, especially when going up or down stairs and disembarking.